Всем доброго времени суток. Хотел бы в этом небольшом ролике сделать такой кратенький обзор, как мы монтировали печь-камин, что нам для этого потребовалось, ну и, соответственно, как мы изготавливали саму проходную систему. Ну, непосредственно, конечно, нам нужен в первую очередь сам камин, сама печь. Печь-камин будет устанавливаться у нас в помещении в площадью всего лишь 20 квадратных метров. Для монтажа дымохода нам потребуется одностенная труба для дымохода из нержавеющей стали не менее 1 метра, шибер, переход с одностенной нержавеющей трубы на сэндвич-трубу, сама сэндвич-труба, отводы 45-й 2 штуки, но это в нашем случае. ППУ для дымохода, адаптеры, ну по-другому их называют еще муфты, хомуты для сэндвич-труб, флеш-мастер, дефлектор. А также для сборки проходки нам понадобится мини-рид, огнеупорная плита, каменная вата, ее еще называют бальзатовая вата, керамоткань, затем картон бальзатоволокнистый, бальзатовая плита фольгированная, керамзит, термостойкая мастика, каучуковый герметик для кровли, он нам понадобится для монтажа флеш-мастера, ну и соответственно кровельные саморезы. При монтаже труб дымохода нужно, конечно же, обратить внимание на все проходки. То есть через проходку первого этажа и через крышу. В этом ролике я хочу кратко, но более-менее доступно показать и рассказать, как это делается правильно. Неправильный монтаж дымохода может привести к печальным последствиям, таким как пожар. Советую, конечно, все-таки обращаться к специалистам, которые правильно и качественно сделают эту работу. Ну а теперь поехали. Приятного всем просмотра. Печь-камин вот такая у нас. И все прибамбасы. ППУ, сэндвич-трубы, дефлектор, переходники и так далее, короче. Этот участок подготовили, сейчас будем подготавливать туда проходку, то есть мы ее будем модернизировать, то есть прикручивать еще минурит, вот этот такой вот листик, то есть увеличивать проходную часть, так как у нас перекрытие там получается 55 сантиметров, а здесь размер максимальный вроде 40 сантиметров можно выставить. Будем за счет минурита вытягивать ее повыше. Так, короче, выпиливаем окошечко, проходочку будем делать. Сейчас будем делать проходку. Что это за материал? Вот это материал называется минерит. Это вот такой вот фланец. Так, вот таким вот макаром собираем короб, проходку, ППУ, как по-другому называется. Так, ну часть у нас готова, первая проходочка, вот так вот она выглядит. Здесь внутри уже пойдет, соответственно, труба, сэндвич-труба и часть проходки. Вот это вот. Короче, внутренний размер получается 44 сантиметра. 44 на 44. Конечно, полметра, даже больше, 60 сантиметров перекрытия. Тут все, короче, керамотканью заделали, все стыки фольгой, скотчем фольгизированным. Короче, замучила эта штука нас. Все элементы смазываем до 1300 градусов. Вот такая штуковина. У нас получается, что первая труба, чтобы снять тепловую нагрузку, идет одностенная. Потом уже будет идти сэндвич. Труба выше.
В общем, вот таким макаром все смазываем. Многие, кстати, этого не делают. А мы делаем. Наклейку сними. Не спеши, подожди сейчас. Вот уже хомутами стянули. Первая часть готова. Практически. Вот такая получается проходочка. Здесь будем засыпать керамзитом. Наметь-ка сюда фонарик. Вот, керамзитом. И сейчас сюда керамоткань еще на дно положим. Вот этого короба. И будем дальше собирать уже вот сюда. Такая вот глубокая проходка получилась у нас. Забиваем керамотканью, и как его еще по-другому называют, одеяло. Самый низ. Проходочки наши. Вот так вот. Чтоб тепло не выходило наверх с первого этажа. В общем, вот такая вот проходочка получилась у нас. Здесь у нас посвети только. В общем, получается, здесь мы на дно на самое опустили керамическую ткань, ну, одеяло. Потом у нас получается фольгированный утеплитель с воздушной прослойкой. Сам короб из минерита. И здесь у нас получается картон, тоже который не горит. Вот. Сейчас мы сверху оденем еще фланец, но мы его перевернем другой стороной, то есть он фланец. Мы перевернем стороной вот этой кверху, не к низу, а кверху. И сюда еще уложим каменной ваты вовнутрь. И все. То есть получается короб должен быть выше основного пола где-то на сантиметров 7. Вот примерно у нас так и получилось. Все, и будем дальше собирать. У нас здесь будет еще колено под 45 градусов, так как мы не попадаем. То есть труба попадает прямо в перекрытие. Коленом будем отводить трубу уже вот сюда. Вот, короче, теперь вторая проходка у нас на крышу. Крыша скользкая. Сейчас Толик там подмотается веревкой. Через крышу уже выводить сэндвич трубу. Вот. Окошечко есть. Вон там Толик. Лист сняли. Сейчас будем трубу сюда монтировать сейчас. В общем, натянули флешмастер. И сейчас будем туда трубу засовывать. Вот дефлектор поставили тоже. Сейчас самый сложный этап. Так, вот так вот у нас тут получается флешмастер прикрутили. Это все временно будет, потому что крышу будут весной менять. Строительную систему все. Так что до весны пока будет оставаться вот таким макаром. Сейчас выровняем трубу. И все. Тяга есть. Сейчас на улице посмотрим. Там останется только трубу выровнять и все. В принципе, печка готова. Ну, дым с трубы пошел, все нормальненько. Вот останется только выровнять ее, трубу.